Привет, ментская рады НТУ. Мы зоветали до притолку для тваринка, КП Ходим-то? Люди приносят собак, которых они нашли на улице. Понимаете? Бывает такое, что вот ну сучка погуляла, ну и некуда деть их. А возможности? Квартирки маленькие, там, или вообще... Есть люди, которые чисто А есть такие, которые привезу, приведут породистую собаку, алабая там, или это, стафа. Ой, подкинули! Ну, держишь это так, стафов и Алабай, я всегда возмущаюсь, подкидывают просто, понимаете?

где-то что-то. Потому что в каждом вольере есть типа как божак какой-то. если одна собака не это, вот мы ребенок не послушается, мы его же как-то наказываем. Но у них другой метод наказания. Они погакаются друг на друга. Так, и все. И тихо, не, вот ну, видите, никто не дерется, за, за кость друг друга не загрызают. А вот на рахунок ежи помогают люди, сейчас приносят какие-то пожертвования, рахунок. При, приносят у нас, и люди приносят сами. И бывает, что приносят, вот, сдаются там цуценята, что, что ну, нет, нету куда дети, нет возможности их держать, если много привели. Все. И питанием помогают, вот, как хотя бы на первое время там крупу привозят, косточки, такое, что едят, допустим, животные. Так вот, есть спонсоры такие, как... Пустения. Э, да, Пустиния. типа постоянных, вот. Чтобы... Линник, там. Забияка, да, Саша? друга себе принести, Неважно, родословная у него или это. Вот жен, мужей выбирают. То есть не, не спрашивают родословную до седьмого колена. Любят друг друга, женятся, создают семью. Ну, любовь же ж не назовешь как-то знаете этот просто потому что тут в основном работают любители и фанаты животных тут нету ни одного человека даже вот который бы э, крикнул там на собаку иногда конечно голос надо на них повысить так потому что им дай волю они и извините и не убрать не дадут Мы ничего, просто... они каждый хочет ласки. Мы понимаете, пометила... поэтому Мы... вот это и есть ласка. Каждого надо вот зайти, погладить, да. приголубить, даже если он на тебя... Hlut, hlut, hlut